Сегодня буду стирать подушку на LG. Подушка такая грязная. Сейчас буду стирать. Так, подушку стирать буду капсулами. Так, какой режим поставить? Хлопок. Так, вот это после стельки, там рубашки, ну, как на синтетике стирали, там еще там прикрывал, там футболки, там майки, то полотенце еще стирали. Вспышку забыл включить. Да. По чуть-чуть. Хорошо.
Я просто еще стирки вот эти все. Я просто снять не успел. Хорош. Вот порубок здесь грязный. Потрубок. До 12 минут. Ровно. 1-1-1. Улица. Чего еще было? Давай дополнительное полоскание. Ничего.
от этих подушек тут мывают. А то капсулу трогал. Что? Вот эта паста, ее надо идите сюда на секундочку. Ты правильно платишь? Да. Сейчас. По чуть-чуть. Вот эта паста дорогая. Паш, потому что я смотрю, что вы, я ее поставил, а вы половина мимо щетки упала. Понимаешь? Эта паста дорогая, она очень хорошо пенится, Паш. Понял? То есть той надо, допустим, если целую щетку, это чуть-чуть. Что я смотрю, что вот она вот уже, блин, ну, капец. Ее надолго должно хватать, а вы мажете ее, блин. Да вообще это паста с осени. А? Это вообще-то с осени эта паста. Она не с осени, а с зимы. Мне кажется, что с осени. Это мне Вова подарил на день рождения. Ну, с осени. У тебя же день рождения осенью. Я ее забрал. Не с осени. Понятно. Здесь Робин еще. Банан будешь? Не, я могу. По-моему. Памела. Потому что у меня кислота просто может перебить. Как это? Ну, во рту кислота. Ну как? По вкусу. Нет. Ты снимаешь блог? Ну, вообще, как на свой второй канал снимаю. Так. Лишь только вот это отстирывает, которые на подушке. Типа пятна мальнюсенькие. А тут само пятно стиралки вроде не отстирывает. Я лучше было на белую поставить. Ну, там будет долго отстирывать. Или может это к стеклу так прилепилось, мне кажется. Непонятно, короче. Смотрите, пена образуется.
Да лучше вообще-то по-разному стирать, не только на синтетике постоянно. То мама еще командует синтетики стирать. Ну только, ну, я согласен, да, с этими этикетами, что некоторые вещи надо стирать на других режимах. Тоже ткань будет плохая. Ну, не знаю, там лучше было на деликатно стирать. Я просто на хлопке попробую. И что там здесь какое-то еще одно пятно. Будь здоров! Ну что там пени тут? Четыре минуты зависают. Может, и фонарик так влияет, что это пятно. А нет же. Это по вспышке только. Вот такое. Вспышку вроде отключил. Нет, в натуре.
Задолбали уже свои картошками, а. Короче, лучше... Нет. Сколько тут? 4, так. Нужно быстро стирать. Будет полчаса. О. Вот, что будет, что-то будет. Я вообще видел, если поставить полоскание на задержку, то будет там 6 минут. Ну, задержка, это знаете, что такое. Это без слива. Без зажима это вообще не отжимает. Ураган. Что тут будет? Ашиш. Кажется, здесь пятно здесь. Наверное, вы видите. Там оранжевое. Задолбали уже. Картошка. Ешьте мне еще.